Здравствуйте, меня зовут Александр Кузнецов, и сейчас я вам продемонстрирую эксперимент, доказывающий существование электронного ветра. Для этого я использую высоковольтный источник питания, две зубчатки, которые я сделал из фольги, и простой стакан, который я сейчас заставлю вращаться. Сейчас я начну постепенно повышать напряжение до тех пор, пока из зубчаток не начнет вырываться электронный ветер. Таким образом, стакан окажется в потоке ветра, который будет обходить его по касательной, и тем самым он начнет вращаться. А сейчас существование ионного ветра нам продемонстрирует пламя.